Дякую, що залишаєтеся з нами. 15 квітня вівторок. На телеканалі Київ триває програма громадська приймальня». З 1 лютого в Україні стартував прийом робіт на відкритий конкурс журналістів, що пишуть текст «2014». Про це до речі, повідомляє Оргкомітет конкурсу. конкурсу. проходитиме цей конкурс вперше. Свої роботи можуть представляти журналісти та редактори, що працюють в українських і зарубіжних засобах масової інформації, у тому числі в інтернет-видання. Роботи повинні бути опубліковані в період з 23 травня минулого року. По 23 травня поточного року. Замить гостем у нашій студії буде один з членів журі даного конкурсу. Музика. Наталія Влащенко, член журі премії Текст 2014, головний редактор журналу Публічні люди». Сьогодні у нас у студії 223 71 Будь ласка, працюємо у прямому ефірі. Тому, якщо буде бажання, ну раді вас завжди чути. І, можливо, якісь коментарі у вас будуть тому, що конкурсів у нас насправді велика кількість, але. Це є конкурс першим, так наскільки я розумію. Yeah. А я, yeah. до речі, хочу у вас одразу. ну дивіться за останній період. Ви, Наталя, про це напевно знаєте, як ніхто. Що конкурси і для журналістів, зокрема, ну якось відміняють no. зв'язку з обставинами. Все ви раніше розпочали конкурс до таких до подій, які змінили кар... країну кардинально, і вирішили проводити цей конкурс. Я так розумію, що зараз ви виходите на такий вже фінальний, фінальну стадію. Досить потужний конкурс, дійсно буде проведено, будуть результати. Але не було бажання Идеи, Добрый день, во-первых. Добрый день. Добрый день. Конечно, когда события начали развиваться, все эти, когда случился Крым, когда начали с волнением в юго-восточных регионах, у меня, я не знаю, как у других членов жюри, у меня ну, было такое некоторое время, очень угу. короткое, правда, такое состояние, был вопрос, скорее даже не был внутренний вопрос, насколько это своевременно, насколько это сейчас нужно. Но потом все-таки, ну, подумав какое-то недолгое время, я вдруг поняла, что это правильно, жизнь продолжается. И очень много в будущем Украины зависит от того, насколько мы не опустим руки, насколько мы будем работать. Угу. Ну, буквально вообще во всех сегментах, во всех секторах. Я считаю, что самая главная задача сегодня любого украинского человека – это продолжать то дело, которое он делает, и делать его максимально хорошо. Хорошая. На чем мы можем завершить? Но Журналистика, был. понимаете, журналистика – это же особая э, профессия. Потому что вот вы обратили внимание, что за последние полгода, э, если там, я не знаю, там можно вспомнить 80-х, 90-х угу. годах, какие были модные профессии э, в начале там, э, нулевых. Да, э, но сегодня я бы сказала, что самая модная профессия – это журналист. Потому что журналист – это человек, который находится на передовой, который причастен к решениям государственного характера. Я бы И скажем так, майорально на да. сведомость людей. Це да, яви... да. И, и, и это человек, который uh -huh. является прямым проводником между обществом и властью. Поэтому, конечно, нам очень бы хотелось, чтобы в эту профессию приходили люди талантливые, э, которые честные, uh -huh. для которых эта работа была бы не просто там вот работа, за которую получают деньги, была бы призванием. И именно поэтому я считаю, что этот этот конкурс очень своевременен. потому что до того, как все это начало происходить, да, вот бурно в нашей стране uh -huh. Была, была определенная, был определенный кризис в журналистике. Ну, кризис в медиа, во-первых, был, на рынке был кризис, и, конечно же, в журналистике, потому что так случилось, что фактически публично себя проявляли только политические журналисты, но и представляли, возможно, для общества интерес, для основной части только политические. Я думаю, что другие больше, что они больше да. для людей, как и нам, и, нам стало это, и нам стало это очень mm -hmm. обидно, потому что, да, мы понимаем, что Украина политизированная страна, но, конечно, нам очень нужны журналисты, которые профессионально пишут об экономике, которые пишут интересно Культура. об искусстве, которые делают хорошие репортажи, которые делают хорошие фильетоны. И нам очень хотелось вот одна задача, одна задача, конечно, самая главная задача – это привести на рынок и поддержать журналистов, которые очень талантливы. Вторая задача – это показать им, что они нужны не только не нужны те люди, которые работают вверху на нужны они, которые работают в других сегментах журналистики. И третье, это познакомить читателей с этими журналистами, которые пишут у нас все такие журналисты, мы не можем говорить, правда? Вот я подивилася номинации, ну еще раз нагадаем, а так, что работы мают быть опубликованы с 23 травня минулого года и до 23 травня поточного года. То есть еще можно встигнуть. Да, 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 еще есть время. И украинские журналисты. И, собственно говоря, я угу. тут у вас сижу только, потому что я хотела бы сказать, ребята, Конечно. ребятам из регионов, ребятам из областей, Она из Киева, да. да. Если у вас есть чем поделиться, присылайте. Если вы считаете, что вы талантливы, что хорошо пишете, присылайте свою опубликованную работу, мы их ждем. Ми ще наприкінці нагадаємо, як це зробити, можна буде як надіслати. Якщо подивитися, от номінації, ну чесно кажучи, досить такі потужні класні назви, тому що ну вони знаєте чітко окреслюють те, що означає взагалі кожна номінація. Ну, от є, хочемо так. Розкажіть, які щоб ви зазначили, які номінації, а потім поговоримо, наскільки, скажімо так, номінації будуть по заповненості, тому що є номінації, наприклад, навіть для мене, як журналіста, мені здається, що а хто ж на цю тему може писати і може її так висвітлити, щоб це було цікаво. Что за номинации Ну смотрите, mm -hmm. у, у нас есть а, номинации, которые связаны а, театр для двоих Это интервью. Интервью, да. Да, mm -hmm. номинация лучший репортаж, yeah. а, лучший фельетон. Uh -huh. Кстати, забытые совершенно вот в украинской скажи, журналистики. Вот скажите, да. наикрасивейший фель фельетон. Вы думаете, богато будут <позиции> есть... Нет, вы знаете, я не могу сказать, что вот на эту <позиции> номинацию очень много заявок, очень много заявок на репортаж и mm -hmm. достаточно много заявок Interview, на интервью. Например. Это mm -hmm. то, что еще более mm -hmm. или менее развито в украинской журналистике. На уже меньше заявок, но они есть. И есть очень интересные филитонисты, есть ребята, которые действительно пишут совершенно блестяще и талантливо. Это молодые люди? филетоны, самое. Что скажем, так? Нет. Ну, це просто это это, для это, себе, это в основном это молодые журналисты, Молодец, это молодые, да? Да, это молодые журналисты, потому что это другая mm -hmm. стилистика, mm -hmm. это понимание очень такое тонкое понимание того, что происходит mm -hmm. вокруг, это чувство современности, это же очень важно для филитонистов mm -hmm. а, Потом а, лучше спортивная программа у нас в смысле лучше спортивный репортаж, спортивный mm -hmm. материал, потому что спортивная журналисты. Да, да, да. Mm -hmm. Ну, такое mm -hmm. спортивное название, mm -hmm. а, вот и рецензии, по-моему, насколько я помню. Ну, вот моя, моя лично любимая рубрика это «Золотой графоман». Мы ее отдельно придумали от так, других. Так, что Я хотела а, упрямо так. Ну, да. По аналогии, помните, есть такой конкурс «Золотой граммофон». Так, я ж... Да, ш... вот мы придумали... Да, да, вот мы придумали «Золотой графоман». Это... Ну, вы же знаете, что такое графоман, что <свят> это за люди. Это люди, которые пишут плохо, но их неодолимо, так сказать, тянет в область писания. А, но ну, у нас таких людей тоже достаточно много. Я думаю, что самое яркое произведение... Если у нас известные журналисты, которые работают как графоманы чистые. Я думаю, что кто-то из них обязательно победит в этой рубрике. Я им же буду образовывать, навещиваться. Ну, вот на эту рубрику как раз, если на все остальные номинации люди присылают сами, пишут заявки свои произведения, то на эту рубрику нам совсем... И мы отбираем... Самая бездарная работа мы отбираем на эту рубрику. Боже. Так, да. То я, я думала, що це навпаки щось. Нас тут всі сміються. У нас люблять злягади, запитають оператори всі, що тут найкращі. будуть. Виявляється, що всі номінації найкращі, а тут. Ну одну, одну ж потрібно а... подарувати графоманам. Так, как я же хочу без них? ще спеціальна, одна з спеціальних нагород це блогер року. Да. Я вам хочу сказати, що настільки блогерів, ви про це знаєте, і настільки тем пишуть, що, що просто перепрошую. Але ще й вступають один з іншим в диспути, такі що хочеться ай-яй. -ай а останнім часом зв'язку з подіями у нас знаєте, всі блогери стали перепрошували. Є частина, які стали військовими експертами. Це теж в нас так нюанс, почерпнути. Ніан з нужна річ не йде у соціальних сетях. Річ о блогах, які опубліковані в СМІ. Ну вот в интернет-порталах в данном в данном случае, потому что есть, ну там я не знаю, есть интернет-порталы. «Корреспондент», «Украинская правда», углядачный, «Обозреватель» и так далее. Угу. Вот там есть блогеры, там. это угу. опубликованное в СМИ-блоге. Вот как раз для такого характера угу. материалов и есть эта номинация. Но это нормально, потому что блогерство фактически сегодня, это тоже журналистика во многих случаях. Более того, у нас очень часто, например, мы для своего журнала «Публичные люди» очень часто приглашаем в автора именно блогеров из сети, людей, которые интересно хорошо пишут. Ну, отследковываете, да? Конечно, И уже? Да, конечно. Мониторим uh -huh. мониторим сети, приглашаем людей, которые пишут. И подчас они работают интереснее, чем профессиональные журналисты. Ну, переможете, я разумею, что еще есть час, вы еще там конечно, все. Конечно. Я вам а... больше скажу, uh -huh. ни один член жюри не знает, чей материал он читает. А Автор все прибираете? Все убираем. Mm -hmm. Ну, для того, чтобы члены жюри это, это жу... известные журналисты, э, которые... А вы можете когда... субий... которые, которые не имеют отношения mm -hmm. вообще к каким-то большим корпорациям, медиа, которые не могут быть заангажированы, заинтересованы. И э, они, читают... они все читают работы просто под номерами, и все. Мы посчитали, что так будет объективнее всего. Писатель жюри Зрабаласани известный журналист mm -hmm. украинский, mm -hmm. который сегодня вот так случилось, что в процессе ну, так Вы сказать... да. просто зазначили, что. Он только назначен, Мы да, он только назначен главой Первого национального канала. М -м -м. Вот это случилось уже после того, как он стал членом жюри, М -м -м. так что никакого конфликта интересов не было. Известный журналист, я называю его членом жюри, Олег Вергелис, который работает -м -м. в Зеркале недели, Ольга Мосяфирова, обозревательного газеты Ваш покорный слуга, я Виктор Шленчак, который главком, да, главком. М -м -м. да М -м. и независимый журналист, криминальный расследователь Олег Ельцов.

Так, ну, журі, скажімо так, десь розібрались. А як підбирали членів журі? Ну, я ну, розумію, що кожного брал, тобто, ну, так вот само, як пана Олега Вергеліса, тому що він якраз само, і центральному страну. Саме головне, що ми з самого початку решили, що повинні бути люди, которые не принадлежат ну вот да к большим медиа холдингам mm -hmm. да они не могут лоббировать их интересы это это раз второе это должны быть известные журналисты авторитет которых ну ну общеизвестен, да к ним нет никаких-то вопросов mm -hmm. ну вот и третье должны быть компетентные люди может быть в разных областях журналистики видите вот допустим Вергелис, это человек который все же пишет в области в сегменте культуры да и он может легко оценить те материалы которые объективно оценить которые касаются культуры Олег Ельцов занимается Розслідуванням кримінальними а до речі прослушання політи... політичні журналісти так далі кримінальне да? розслідування. Ну вийшло чи не на перше місце ще до подій, які відбулися в країні, нашій. зокрема і телевізійних проєктів Скільки і вони виявляється, що вони ще й по рейтингам виходять на перші місця. Я розумію, що це є попит. Выходит, так людям это Ну, вы же знаете, для вас не секрет, как для телевизионщика, что самые большие рейтинги у программ, которые так или иначе связаны с криминалом. Но интересно, это людям ничего не поделаешь. Возможно, сегодня такое время. Потому что, знаете, как говорят, другие времена, другие песни. Было время, когда, допустим, стадионы собирались на поэтов. Да? сегодня mm -hmm. это время прошло, сегодня стадионы собираются совсем на других людей, на Григория Лепса. Да? Но все это меняется, все это меняется, я думаю, общие интересы общества. Ведь знаете, в каком-то смысле интересы формируют, а, а, формируют средства массовой информации. Вот наша с вами задача – формировать интересы общества. И это совершенно реально делать такие Наталья, вещи. ну вы знаете, да? что одна из ваших таких и улюбленных, это «Найкращее интервью», так? Ну, один из таких, «Театр на... двух», Ну а ви я не знаю. Ви напевно не рахуєте, скільки ви інтерв'ю взяли за своє життя? багато. важко сказати. Я І, думаю, я думаю, я думаю, нескільки тисяч звісно. так які да. пише саме. Ну да, якраз в да, тему конкурсу, да, так да, журналісти, які пишуть. Ну я так і считала, что в среднем в году я беру, наверное, там около 50-60 інтерв'ю. Ну вот, да, mm -hmm. на, на сколько лет у нас жить, ми будемо, это я не буду Та, говорить, не хочу. Не да, я поэтому, до, чого, да. до чого це вилащи? Вам, напевно, що коли ви читаєте, цікаво спостерігати за тим, що зараз происходит в інтерв'ю. Я розумію, що є просто, ну, минулого таке є геніальні роботи. Я впевнена, не може бути так, що все погано, але є, ну, в край, скажімо так, які в саме в жанрі інтерв'ю з російською. Нам пришло уже на сегодняшний день, да. пришло на конкурс э, около 2000 э, работ, да, а мы угу. отобрали только 300 пока что для жюри. Вот отборочная комиссия представила угу. жюри только 300 работ. Есть очень Тут слабые 1700, работы. 1700-1700 это что-то… Да, Вот да. тематика… Но я, же, я же вам говорила только что о угу. кризисе в журналистике, понимаете, просто представлять абсолютно все нет никакого смысла. Тематика разная, абсолютно, ты люди отвечаешь? Абсолютно, пишут? абсолютно. Ну вот угу. в зависимости от того, на какую номинацию присылают, есть, конечно, понятно, что есть какие-то модные лидирующие темы, да, но понятно, что, допустим, там репортажи нам присылали в последнее время в основном о Крыме. Ну, это да. логично, ведь да, мы не да, можем да, выделяться, это правильно. То, что интересует людей, но, конечно же, интервью любят брать с актерами. По-прежнему да никто не любит брать интервью с учителями или там с доктором, или еще с кем-то почему-то. Хотя, конечно, есть прекрасное исключение. Mm -hmm. вот. Но я заметила еще такую вещь, что вот, я часто приглашаю к совместному сотрудничеству непрофессиональных журналистов, потому что когда они берут интервью, у них совершенно другой, абсолютно какой-то ну, взгляд на вещи, другой, чем профессиональные. профессиональные журналисты, когда они работают все время в состоянии э -э как бы это сказать. Они все время, каждый день делают одно и то же, да, как на производстве. Поэтому получается так, что у них просто зашиты определенные файлы в голове, что ты приходишь, и нужно спрашивать mm -hmm. это, это и это. Человек, у которого нет э, вот этих вещей, он спрашивает то, что на самом деле ему интересно. И оказывается, что это интересно многим. Это какой-то совершенно нетипичный подход. Поэтому я сейчас практикую э, э, брать для интервью людей, которые занимаются другим родом деятельности в жизни. И, и просто я посылаю их на интервью к другим людям. Получается очень любопытный эксперимент. <густим> это да, это, да, да. Да. это интересно. У <густим> нас две минуты, но я хочу очень обязательно спросить. Нагороды же будут? Обязательно. У нас очень хороший призовой фонд. <свят> да. да. и э, первое место, первая премия – это 3000 долларов. Очень большие деньги mm -hmm. на сегодня. И блогеры, специальные призы да, тоже все будет, Да, так? да. Вторая mm -hmm. премия, там, по-моему, полторы, и тысяча третья премия. Куда отправлять так работы? Что? Можливо, у нас то здесь, но зараз бачить? Вот, вот этот вот сайт, Катекст, там есть все условия. Катекст, по-моему, А можно зайти, да. так, зайти да. на, если да. есть... У нас занял... есть наверное, на сайте публичные люди, есть большой, прямо mm -hmm. на первой странице, Є є банер, через який ви можете зайти прямо на сайт конкурсу і там прочитати всі условия. Якщо буде необхідність, будь ласка, ви ще можете нам потім зателефонувати. Обов'язково редактор вам підкаже, як це зробити. Рада вас була бачити. давно ну, не Я бачилися. Тоже... Я сподіваюся, що ну журналістика, як ви значили, криза якось поступово вона буде відходити. Хоча тем, тем стало ще більше. Да? життя Конечно. нам диктує свої правила, тем Нет, багато. Но это не вічна професія, на ніки не умр'ю. Дякую вам, Наталія Влащенко, член журі премії. Тех". Текст 2014, головний редактор журналу Публічні люди була гостем нашої студії. На сьогодні все. Побачимося завтра. До зустрічі. Нехай щастить! Дякую за прошлення.